привет, вы на канале Я, если еще что захочешь. И сегодня я хочу поговорить. Я вот обещала вам вызвать духа. И вот первый мой дух — это кот желаний. Сейчас я не хочу, потому что мне стрёмно его вызывать, как и кота желаний. Мы с мамой поспорили, что если я найду кучу, то если я найду 2 миллиона, то я смогу, то мне допадает, то мы уже стрёмно стало. Кто-то был, что ли, мне кажется. Короче, что я мультфильм. Короче, вот там у меня уже все приготовлено, мне уже страшно. Это всего что тут нет духов. Мне сам бежать. Чего понадобится посмотреть, но у меня не было уверена, что такой. Назвать лапку и сказать, взять котика любого игрушечного, не как настоящего. Кот желание, мое желание исполнить. Вы должны сказать да, но я хочу 2 миллиона. Кот желание прийти и мое желание исполнить. Кот желание прийти и мое желание исполнить. Кот желание прийти и мое желание исполнить.